наш Мабун сегодня проходит под дождем, вот, но от этого он абсолютно не менее волшебный, а даже, я бы сказала, более необычный и более аутентичный. Почти все время идет дождик, и мы жгем свечи, прыгаем через костер, разжигаем огонь, пьем вино, и, в общем, атмосфера круга, и, ну, она не менее волшебная и прекрасная. Сейчас сжигаем свои свечи желаний, и это очень здорово на самом деле. Всем нужно восстанавливать свою связь с природой, с миром. Всех приглашаю на обучение, на выезды в гости в Мандрагору. Обязательно приходите, это очень волшебно. Смотрите, какая красота!